Давай-ка объясним, что мы затеяли. Это машина с камерой, грузовик тягать. Походим, погуляем, поснимаем и посмотрим, что получится. Пойдем с этой машиной по лесу, Папа, да? я сделал уже камеру. Так, ну вот, камера наша заработала. Сейчас проверим, как она едет. Так, стой. О, тебя отлично видно. Давай, бери ее. Пойдем туда. С машиной, это машина пустит там. Что здесь машина пустит? Папа, это кто-то ехал и оставил такие следы.